Приветствую вас на канале Техревизор. Ох уж этот бюджетный сегмент смартфонов, состоящий из десятков таких разных, но в то же время одинаковых моделей. Я посмотрел, что нам сейчас предлагает рынок, откинул совсем дешевые и беспонтовые смарты, оставил телефоны с ценником от 14 до 20 тысяч рублей. Такой самый частый бюджет при выборе недорогой модели. Ну и отобрал 10 вариантов, которые, как по мне, нужно в первую очередь рассматривать к покупке, чтобы не пришлось разбираться со всякими подводными камнями или недопониманиями. В рейтинг попало много разных брендов, под разные задачи и предпочтения. Хотя смарт за 20 тысяч не может выполнять какое-то большое количество разнообразных задач. Но тем не менее, у нас у всех есть какие-то конкретные пожелания и критерии по выбору телефона. Все это учитывал и сейчас как можно подробнее расскажу о каждой позиции. Чтобы вы могли узнать актуальную стоимость моделей из этого рейтинга, я оставлю в описании под видео ссылки на маркетплейсы, а с вас лайк и подписка на канал. Ну что, поехали! На 10-м месте Poco C65. Простенький, миленький смартфон, у которого не делали упор ни на камеры, ни на экран, ни на производительность и так далее. Просто сбалансированный по всем параметрам телефон на каждый день для рутинных задач типа попереписываться в мессенджерах, полистать ленту, посмотреть YouTube, поговорить по телефону. Для этого в него засунули самые базовые железки. Простой процессор MediaTek Helio G85 на 8 ядер с частотой до 2 ГГц и базовой графикой, чего достаточно для HD+ экрана, загрузки приложений и интерфейса. Можно, конечно, и в игры зайти, но тут придется хорошенько ужаться практически до минимальных настроек графики. И таким макаром еще можно выжать более-менее стабильные 60 FPS в каком-нибудь PUBG, колде или танках. Хотя Genshin точно не стоит, там ничего приятного вам не покажут. При этом смарт работает достаточно быстро открывает приложение, загружает камеру и фоткает. Для этого старается и оперативка. Есть два варианта: на 6 128 ГБ и 8 256. Память, само собой, не самая быстрая. В целом всего хватает для более-менее адекватной работы алгоритмов камеры, хотя тут и стоят простые сенсоры на 50 мегапикселей основной и на 8 фронтальный. Но при свете еще можно добиться нормальной четкости и цветопередачи. Конечно, никакого оптического стабилизатора и цифрового зума не завезли, но в свои Full HD и 30 FPS снимает достойно для рутинных задач. Ну и козырь – автономность. Батарейка на 5000 мАч, которая выдерживает целый день игр, видосиков и скроллинга ленты. Вот только заряжается до 100% почти 3 часа. Но можно хотя бы немного улучшить положение, отдельно докупив блок на 18 Вт. На 9-м месте рейтинга Honor X7B. Этот экземпляр хвалится камерами и автономностью, но для этого пришлось урезаться в других моментах. Давайте про них сразу уточню. Во-первых, тут стоит Snapdragon 680. С одной стороны, вроде как это даже хорошо, так как у него ядра поэффективнее и графический процессор, и в целом он мощнее прошлого Helio G85. Но вся проблема в том, что недолго. Я имею в виду игры. Он буквально за полчаса нагревается и начинает тротлить, сбрасывать частоты, чтобы не обжечь вам руки и самому не скукрыжиться. Поэтому все мощи у него проявляются только на холодную. Во-вторых, сюда поставили упрощенную IPS-матрицу с базовой частотой обновления 60 Гц, а у прошлого Poco картинка получалась плавнее из-за 90 Гц. Но это уже мелочи, по крайней мере в сравнении с тем, что Honor компенсировали это четким Full HD+ разрешением на диагональ в 6,8 дюйма, так что картинка здесь сильно приятнее для глаз. Еще сюда завезли усиленный стереозвук с громкостью на 200%. По сути, не самая важная фишка, но сам факт в стереозвуке, ведь это тоже играет роль при просмотре видео и игре без наушников. А то не очень приятно, когда ставишь телефон боком и звук идет только с одной стороны в одно ухо. Также Honor больше внимания уделили камерам. Добавился еще один бесполезный широкоугольный объектив с посредственным качеством съемки. Ну и на месте такой же бесполезный макро. Вся суть в основном сенсоре на 108 мегапикселей с цифровым зумом. Вот от него еще можно добиться адекватных снимков при свете дня.
Full HD 30 FPS без стабилизации, но с адекватными цветами и детализацией. Это же касается и фронталки. На 8-м месте Realme C67. Понравился улучшенными мелкими деталями. Например, в его экран добавили этакое ноу-хау – мини-капсула вокруг фронтальной камеры. На нее выводится погода, напоминания и музыка, которую можно переключать. Не уверен, что штука прям юзабельная. Все-таки открыть шторку и сделать все там вообще не проблема. Но каких-то новых ощущений это все равно добавляет. Плюс тут не стали отказываться от 90 Гц, поэтому картинка на экране еще и плавная. Также в Full HD Plus разрешении на 6,7 дюйма. По дисплею и рассказать особо нечего, довольно яркий, с насыщенными тонами и углами обзора. В общем, для игр, фильмов и всего остального подойдет. Кстати, в качестве процессора сюда поставили Snapdragon 685. По сравнению с 680 у него отличий немного, лишь тактовая частота повыше. Но греется он приблизительно так же, поэтому для игр большой разницы нет. В большинстве своем как 680 тянул на средних настройках, так и 685 будет. С камерами решили не мудрить и установили в общей сумме 3 модуля, убрав бесполезные. Остался только основной на 108 мегапикселей и фронтальный на 8. Есть еще один, портретный, но он не для съемки. В целом на месте тот же трехкратный зум и базовый электронный стабилизатор. Ну а так, все в Full HD разрешении с хорошей резкостью и яркостью цветов. Кстати, даже в зуме фотки получаются очень неплохими, так что здесь над деталями поработали лучше. Разве что не хватило какого-нибудь повышенного разрешения до 2К и 60 FPS. Но бюджетный сегмент не позволяет так разгуляться, поэтому имеем то, что имеем. 7-е место топа я отдал Huawei Nova Y91. Самая большая лопата в этом рейтинге, почти 7 дюймов. Вот уж действительно планшетофон. Разрешение для такого экрана 2400 на 1080 пикселей. То есть все тот же Full HD+. Плотности пикселей вполне достаточно, картинка четкая. Конечно, по цветам не такая насыщенная, как на AMOLED, так как дисплей сделан на базе IPS-матрицы. Но жаловаться на тусклость картинки или недостаточную яркость не придется. Цвета все равно насыщенные, контрастные, яркости хватает. Конечно, в яркий солнечный день ее может быть недостаточно, но можно легким движением руки прикрыть экран, поэтому не проблема. Также у смарта повышенная частота обновления до 90 Гц. Мелочь, а листать ленту, копаться в браузере поприятнее. В общем, приличный такой экран, еще и с забавной бровью. По совместительству это еще и самый долгоживучий смартфон. Питает такой здоровенный дисплей соответствующая батарея на 7000 мАч. Заряжается, правда, не так быстро, как хотелось бы, так как в комплекте идет блок питания на 22 Вт. Но примерно за 2 часа можно сделать от 0 до 100%. А так, батарейка легко держится весь день. В более экономном режиме без долгих игр и часовых просмотров сериала так вообще через день заряжать можно. Процессор у этого Huawei опять Snapdragon 680. Вы уже сами знаете, для игр на средних и фотографий его мощей достаточно. Вытягивает основной объектив на 50 мегапикселей, фронталка на 8. Позволяет делать базового качества снимки при хорошем освещении. Да, основной тут послабее, чем у прошлого Realme, но со своей работой справляется хорошо. 6-е место занимает OnePlus Nord N30 SE. Увидев бюджетный OnePlus с ценником до 20 тысяч рублей, я просто не смог пройти мимо. Все-таки бренд интересный, выпускает крутые флагманские смартфоны. Почему бы не рассмотреть его бюджетное творение? Тем более, что это совсем молодая модель, которая только пришла на рынок. Сам по себе смартфон простой, тут нет никаких флагманских замашек. Все тот же обычный пластик по всему корпусу, стандартный дизайн без изысков. В общем, как и все прошлые смарты, рассказать в этом плане толком нечего. Экран тоже не выделился ничем интересным. Хорошая IPS-матрица, Full HD плюс разрешение. Экран яркий, четкий, с хорошими углами обзора, которых достаточно для просмотра фильмов в несколько человек. Также сюда установили обновленный в 2023 году процессор Dimensity 620. По сути, это еще тот же Dimensity 700 из 2020-го. Грубо говоря, просто переименованный. Есть такой прикол у Mediatek.
Но нам от этого ни холодно, ни жарко. Игры на средних тянет, камеры качественной работы алгоритмов обеспечивает, интерфейс тоже не тупит. Поэтому для наших задач всего хватает. Единственный нюанс – память. На наш рынок завезли одну единственную конфигурацию на 428 гигабайт. Совсем не густо получается. Но тут смотрите сами, достаточно ли этого будет для вас. Другой момент – в комплект к телефону не кладут блок питания для зарядки. Смарт поддерживает 33-ваттную быструю зарядку, но блок нужно будет либо докупить, либо взять со старого смартфона. Очень неприятно на самом деле. Но опять же, бюджетный смарт от флагманского бренда. Тут либо идти на компромиссы, либо смотреть в сторону недорогих брендов. На пятом месте Tecno Pova 5. Уже не самая новая модель на нашем рынке, но с другой стороны, это и хорошо, так как все подводные камни, которые могли всплыть, всплыли. Куча обзоров, отзывов реальных владельцев, да и всякие аксессуары типа чехла и защитного стекла найти легче. Но больше всего мне понравилась его начинка. Для начала сюда установили IPS-матрицу пожирнее, не на базовые 60 Гц, а на все 120. При прочих равных по цветопередаче и насыщенности картинка еще и плавная на фоне всех остальных конкурентов. Конечно, в играх добиться 120 FPS будет сложно, я бы даже сказал очень сложно. Но вот так при обычном использовании интерфейс действительно в несколько раз приятнее глазу. А там уже и приличная диагональ в 6,8 дюйма и Full HD плюс разрешение. Они свое дело сделают. Прот сюда установили самый предсказуемый для бюджетного сегмента – Mediatek Helio G99. Думаю, о нем вы уже не первый раз слышите, если который день подыскиваете бюджетный телефон. При этом по памяти тут тоже неплохой расклад. Есть один вариант на 8 гигов оперативы, на выбор встроенный 128 или 256 гигабайт. За камеры ничего говорить не стану, они тут самые обычные, для съемки на каждый день. А вот дизайн у смартфона необычный. Сзади стеклянная крышка, что уже дорогого стоит. При этом с интересным узором, разработанным совместно с игрой Free Fire, типа упрощенный PUBG. Выглядит реально необычно на фоне всех скучных конкурентов. По итогу я бы аккуратно назвал этот телефон игровым. Начального уровня, но все-таки дизайн, экран и даже такой простенький, но могучий процессор склоняют его больше к игровому. А вот Xiaomi Redmi Note 13 с 4 места мне понравился в первую очередь экраном. Здесь Xiaomi не пожалели и наконец установили AMOLED-матрицу. По сравнению с бюджетной IPS у нее получаются еще более насыщенные оттенки, глубокий черный цвет, повышенная яркость, ну и частота обновления в 120 Гц, что в принципе не так важно на фоне общего качества картинки. Единственный недостаток бюджетного AMOLED – шим. Конкретно у Redmi Note 13 коэффициент пульсации немного завышен только на яркости дисплея в 10-20%. В остальном же все в пределах нормы. Поэтому даже если у вас чувствительные глаза, такого слабенького шима не бойтесь, на глаза он никак не повлияет. Также смарт поставляется с широким выбором памяти. На выбор есть 6 или 8 гигабайт оперативы и 128 или 256 встроенной. Память, конечно, самая обычная, как и у всех остальных из этого рейтинга. LPDDR4X и UFS 2.2. Прот сюда поставили тоже уже понятный и нам знакомый Snapdragon 685. Про него повторяться не буду. За автономность тоже неинтересно рассказывать. Обычный аккум на 5000 мАч с блоком на 33 Вт. Он, кстати, идет в комплекте, за это не переживайте. Смартфон держит целый день при обычных нагрузках, заряжается за час с лишним с 0 до 100%. Жаль, что не стали заморачиваться с внешностью, все просто в пластике. Не так интересно, как у прошлого Tecno Pova 5. Но это уже вкусовщина, кому-то наоборот ни к чему все это и достаточно просто яркого цвета. В общем, Note 13 выделился экраном и конфигами памяти. В остальном же базовый бюджетник без каких-либо особенных фишек. На третье место я поставил свежачка Infinix Hot 40 Pro. Только-только начинает поставляться в магазины и в руки блогерам на обзоры. И вот он мне понравился своими параметрами. Начинка самая базовая, но вот над внешкой поработали. Задняя панель пластиковая, казалось бы, что такого, но внимание привлекает сама текстура пластика и то, как реализовали узор.
Если точнее, его покрыли люминесценцией, за счет чего в темноте смартфон завораживающе переливается. А еще на выбор есть 4 цвета корпуса. Выглядит действительно красиво для такого бюджетника. Плюс ему в спину интегрировали модуль для беспроводной зарядки. Кстати, это единственный смартфон с такой функцией во всем рейтинге. Уже похвально. Дизайн всей задней крышки ну уж очень похож на яблочные изделия, особенно в чехле. Но плюс это или минус для каждого по-разному. В любом случае, по внешности этот Infinix один из самых привлекательных в бюджетной линейке, как по мне. По внутрянке ничего особо привлекательного нет. Обычный процессор MediaTek Helio G99. Обычная память на 8 гигов оперативки и 256 постоянной. Экран выделяется разве что вот этой смарт-панелью, как у Realme C67. Тоже отображает информацию об уведомлениях и о звонках. А так, Full HD+ разрешение, частота обновления 120 Гц, IPS-матрица и базовая диагональ в 6,7 дюйма. Да, по сравнению с прошлым AMOLED у Redmi Note 13 тут не хватает контрастности, да и черный цвет не такой глубокий. Но в целом жаловаться не на что. Камеры тоже неплохие. Основной модуль на 108 мегапикселей и фронталка на 32. Есть цифровой зум и даже съемка в 2К разрешении. Второе место топа за еще одним недавно релизнутым смартфоном – Poco M6 Pro. Тут как раз таки внешность ничем не выделяется. Стандартное расположение камер, кругом пластик. Хотя что крышка со стороны кажется стеклянной, что рамка алюминиевой. Поэтому вот так, не держав смарт в руках, не сразу скажешь о его бюджетности. Начинка не самая стандартная. Экран оснастили гибкой Flow AMOLED-матрицей. Эта фишка чисто поковская. За счет нее дисплей получается с еще меньшими рамками. На 120 Гц тоже не поскупились. Full HD+ разрешение, диагональ 6,7 дюйма. Экран яркий, с насыщенными цветами, хорошими углами обзора. И шим не беспокоит, глаза болеть не будут. В общем, смотреть на такой очень приятно. Также воткнули более оптимизированный Helio G99 Ultra. Вот так он ничем не отличается от простого G99, но в бенчмарках и на тестах Ultra показывает небольшой прирост в 10%. Еще в Poco M6 Pro хорошо то, что есть возможность выбрать память на 12 оперативы и 512 встроенной. То есть в паре с G99 Ultra получится действительно быстрый смарт для игр. Не стали забивать и на камеры. В 2К он, к сожалению, не снимает. Да, по разрешению сенсоры немного слабее. Основной на 64 мегапикселя и фронтальный на 16. Но при этом его оснастили оптической стабилизацией, поэтому фото на ходу будут получаться без смазывания, да и в темноте резкости прибавится. Также понравилась скорость зарядки. Смарт комплектуется 67-ваттным блоком питания, который за 50 минут заправляет с 0 до 100. Самый лучший показатель среди всего рейтинга, между прочим. Ну и базовая батарея на 5000 мАч. Тут и так все понятно. Ну и завершает рейтинг Tecno Spark 20 Pro Plus. Почему он показался мне самым интересным, скажу в конце, а пока давайте пробежимся по характеристикам. Стандартный блок камер, основа на 108 мегапикселей, фронталка на 32 и макро на 2 мегапикселя. Смарт хорошо фотографирует и снимает видео. Делает это в 2К разрешении с простой стабилизацией. Правда, в темное время суток все равно фото получаются шумными, где-то с пересветами, где-то с недоработками. Но в целом камеры как камеры. Много не ожидаешь, но свои задачи выполняет на твердую четверку. В качестве проца стоит Helio G99 Ultimate. Это что-то типа прошлого Ultra. Тоже немного оптимизированный, за счет чего выдает больше производительности. Оперативной памяти 8 гигабайт, на 12 нет. Но и без того в играх можно будет немного подкрутить настройки. Экран у него точно такой же, что и у прошлого Poco, только на обычной AMOLED-матрице, а не на гибкой. На 6,8 дюйма с Full HD+ разрешением и частотой обновления 120 Гц. Ровно та же автономность, только скорость зарядки медленнее из-за блока питания на 33 Ватта. Но все равно за час с копейками заряжает полностью. Дизайном при этом отличилась лишь версия смартфона в зеленом цвете. У нее крышка стилизована под кожу. Выглядит интересно, да и в руках по-другому ощущается. Остальные же цвета просто прикрыты пластиком. По итогу, как по мне, в Tecno 20 Pro Plus соблюдается идеальный баланс.
красивая внешность, классные камеры, производительный процессор и яркий экран. Он отлично подойдет и школьнику, которому в основном интересны игры, и маме, которая любит фотографировать, и папе, который в выходной день с удовольствием посмотрит какой-нибудь фильм. На этом мой рейтинг подошел к концу. Стоимость всех моделей рейтинга можно посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. А с вами была команда канала Техревизор.